Распространенная ситуация при запуске автомобиля во влажную либо холодную погоду. Услышали скрип, писк со стороны приводных ремней. О чем это может сигнализировать? Да, возможно, это просто возрастной износ вашего ремня. И ремонт, замена такого ремня не особо дорогая. Иногда его возможно просто отрегулировать. Многие даже современные автомобили оставили такую возможность регулировки ремня. Ну а на других автомобилях установлены автонатяжители, как, например, на данном автомобиле Mazda 3. Появился люфт в механизме натяжителя. Здесь изношена втулка. Придется заменить механизм в сборе. Механизм стал касаться об ремень. На нем пошла борозда, что может привести к его разрыву. Пошла борозда на натяжном ролике. Соответственно, поменяем механизм, проблема уйдет.